Привет! Создаем новую рекламную кампанию для сумм студия маникюра, вернее даже школа маникюра. Значит, одна группа объявлений будет точное соответствие, вторая группа объявлений фразовое соответствие. Для начала мы подготовили вот такой вот файлик, где есть шаблон. Сейчас я покажу меньше чуть-чуть. Так, вот есть шаблон. В нем полностью прописаны заголовки, 4 варианта и по 3 заголовка в каждом варианте. Написано имя компании, группы компаний. Второй вариант подготовлен на всякий случай. Здесь ссылки размещены, в общем полностью быстрые ссылки с кодами 1, 2, 3, 4. Дальше тут прописаны 20 максимальное количество уточнений, максимальная длина 25 символов, номер телефона. Так, номер телефона тут надо поменять. Дальше исключить области, то что нам надо будет, Сумская нам область в данном случае будет исключаться. Так, районы мы Сумской области добавим, посмотрим, какие они есть. Вот это количество символов считает автоматически. То есть, если сюда нажать и правой кнопочкой условное форматирование, вот есть условное форматирование, значит выбирается как формат ячейки больше, указываем 25 символов и указываем цвет. Готово. То есть, если тут, допустим, мы что-то напишем длиннее, сразу подсвечивается, показывает о том, что надо сокращать. Такое количество не пропустит дальше рекламный кабинет. То же самое и выше. Здесь 25 символов считает. Здесь считает 90. У нас 81,78. Отражаемый путь 14, 15 считает. Здесь у нас 14,10. И заголовки не длиннее 30 символов. Вот 30 показывает, это максимальное количество. Так, шаблон меняем Одесса сразу на суммы. Можем в суммах написать. 5 дней, 29 в суммах. То есть внимательно еще просматриваем, потому что этот шаблон скопирован с одесской настройки. И, соответственно, надо поменять слова. Значит, вот это, внимание обращаем. Keyword. Значит, если запрос сюда подставляется и он слишком длинный, тогда подставляется слово курсы маникюра суммы. А так точное соответствие того запроса, который вбивает клиент по максимуму, будет носиться. Это голубеньким подсвечено для того, чтобы в каждое объявление, когда будем создавать, вставлять вот это, не пропускать, не искать его зрительно. Вот эти слова: курсы маникюра и 50% скидка. Можно другие сюда какие-то слова написать, то есть без проблем. Главное, чтобы не выскакивало за вот этот вот параметр. Keyword желтеньким подсвечен для того, чтобы, я уже сказал, подставлялось значение поискового запроса сначала. Так, что тут еще интересно? В принципе, все. Дальше. Вот подготовлены слова, ключевые слова из поисковых запросов, из ключевых слов, которые были раньше. Отсеяны, отминусованы то, что надо. То же самое поставлено количество. Здесь должно быть не больше 30 букв или символов в ключевой фразе. И сразу мы поставили название группы объявлений
Вот у нас первая группа объявления фразовые. Вот этот пункт фразовый и вот это вот. У нас получилось в общей сложности на данный момент 416 ключевых фраз. Ну и тут подсказка до настройки. Соответственно, до настройки в рекламный кабинет. Можно сюда перейти, посмотреть, что делать, какие там напоминалки, видео, что зачем, если надо. Потому что со временем это забывается. И до настройки в рекламном кабинете после того, как реклама уже там сброшена через Google Editor. То есть местоположение, языки и небольшие так напоминания. Будем идти по очереди и все делать ручками. Значит, сначала заходим в SEOquick.com.ua, выбираем генератор объявлений Google Ads. Выбрали. Значит, сюда в список слов Ctrl-A, Delete. Убираем, очищаем полностью слова. Переходим в нашу заготовку. Выделяем от низа и два столбика полностью вверх. Копируем. Ctrl-C. Переходим сюда в список Ctrl-V. Поставили. Выставляем для начала, какое у нас идет, точное. Выставляем, значит, точное, здесь убираем. Вот, выбрали точное, здесь точное прописано, все слова. Теперь ставим сюда сайт. Ctrl-C. Ctrl-V. Теперь мы создаем объявление. Берем сразу вот этот вот сайт, сразу меняем Ctrl-V на всех 4 объявлениях. Чтобы не забыть нигде, иначе ссылки пойдут на другие. Как добавлять? Вот, добавлять еще можно, допустим. Раз, добавили 5. Либо удалить минусом. Для перещелкивания туда-сюда вот эти вот кнопочки используются. Если есть проект уже ранее, тут можно вытянуть из проекта. Но у нас дало 2 проекта, дальше как сохранить, я пока не знаю. Так, дальше. Теперь вот мы вбили конечный URL. Теперь идем в шаблон и просто тупо берем Ctrl-C и вставляем сюда Ctrl-V. Дальше Ctrl-C, переходим Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V. Значит, отображаемый URL здесь такой же, как нам надо. Вот, чтобы мы не забыли, курсы маникюра. Ctrl-C. И сюда вот вставляем Ctrl-V. Вот тут оно сразу отражается. Но тут уже такая же аналогичная рекламная кампания. Поэтому многие наши надписи повторяются. Вот сразу смотрим, что получается и как. Описание. Описание тут мы количество мастеров уменьшили. Сумма не Одесса. Так, Ctrl-C, Ctrl-V. Так, тут показывается, какая оценка наших заголовков. Дальше у нас идет быстрые ссылки. Ну, быстрые ссылки я вот эти вот верхние менять не буду, а нижние поменяю. Переходим номер 1. Заходим, соответственно, вот быстрая ссылка, Ctrl-C, Ctrl-V. Следующее
Ctrl-C, Ctrl-V. И так проходим по всем быстрым ссылкам. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V. 4. То есть вот эти прописаны уже изначально были. Поэтому нам тут ничего переделывать не надо. Вот сразу как оно будет отражаться. Это компьютер, это мобильный. Опять же, название можно менять. Верхний первый заголовок идет вот сюда. Дальше тексты быстрых ссылок вот здесь размечаются. Дальше уточнение. Уточнение, вот берем Ctrl-C, ставим сюда Ctrl-V, а дальше все одинаковое. Тут 20 этих ссылок тоже мы менять не будем все. Они все уже настроены. Больше 20 Google не кушает, поэтому максимум 20 штук. Значит, у нас еще посмотрим номер телефона. Оп, не понял. Так. Вот номер телефончика у нас. Так, запишем 066 201 21 97 и внесем сюда 066 201 21 97. Так, есть. Здесь мы прошлись, посмотрели имя компании. Заходим. Имя компании, вот это ставим. Ctrl-C. Сюда Ctrl-V. Минус слова сюда не заносим. Больше ничего сюда не заносим. Дальше. Обновить результат. Еще раз пройдемся. Посмотрели, уточнение мы сделали. Так, здесь проверили. Вроде бы все нормально. Здесь у нас, вот тут смотрим. У нас ссылки были те, что надо. Иначе будем рекламу лить, а уходить клиенты будут совершенно в другое место. Здесь проверили, тут зрительно посмотрели, вроде бы все нормально. Проходим эти ссылки, проверяем еще раз. Название сайта, точное соответствие, здесь точное соответствие, 416 слов. Все нормально, прошли. Тут можно внизу прочитать полностью то, что мы сейчас сделаем, прописано очень хорошо. Так, то же самое по этим самым, по соответствиям, по типам. Все можно прочитать. Мы теперь берем, сюда пришли, вот за минус словами. У нас установлена рекламная кампания. Обозначает, чтобы было понятно, вот Lucky, ВМ и 10 месяц 2021 года. Обновить результат. Обновляется. Теперь скопировать. Скопировали. Теперь мы открываем Google Editor. Проверяем, чтобы именно тот аккаунт был, который нам надо. Вот аккаунты. Открыть. Выбираем. Вот. Выбрали аккаунт. Открыть. И обязательно сначала получить последние изменения. Основные данные. Окей. Сейчас подгружаются все данные, которые у нас были. Загрузилось. Есть. Нажимаем кнопочку «Готово». Есть такое. Теперь заходим в аккаунт. Импортировать. Вставить текст. И вставляем в буфер. Мы там уже сохранили.
SEO Quick или Click. Вставляем, вот у нас полностью вся загрузилась рекламная кампания с названием компании, группы, слова и тип соответствия. Обработать. Обрабатывается. Завершить и посмотреть. Нажали завершить и посмотреть. Вот у нас эта компания Lucky VM 1021. Выбрали ее. Вот у нас есть ярлычок той фирмы, которая нам дала такую классную программу. Но мы его отключаем, находим, сохраняем это все дело. Теперь заходим, выбираем ту компанию, которая нам надо, группы компаний. Выбираем группу компаний. То же самое убираем ярлык. Теперь переходим в ключевые слова. И вот у нас ключевые слова полностью. Выбираем раз, синеньким подсветилось. Опускаем вниз. Везде у нас точное соответствие. Нажимаем Shift. Левой кнопкой мышки выделяется полностью все. Мы можем также выбрать Ctrl-A и тоже все отметится. Когда у нас все отметилось, это значит, мы работаем со всеми ключевыми словами. Опускаем вниз, то же самое убираем. Вот этот ярлычок. В принципе, красным у нас больше ничего не светится. Все нормально. Тут тоже. После того, как мы все проверили, все зелененьким, нигде красных вот таких нет по длине. То есть мы сделали все правильно. Опубликовать. Нажимаем опубликовать. Еще раз опубликовать. И ждем, пока все загрузится. Вот пошла загрузка. Грузится. Закрыли. Теперь мы переходим в наш рекламный кабинет. Обновляем его. Рекламный кабинет Lucky 21. Вот сюда мы перешли. Надя Сумы. У нас доступ. Так. Вот. Когда мы свернули вот эту старую компанию, у нас появилась новая компания. Появилась новая компания. Соответственно, в этой компании, мы можем пойти двумя путями. Либо сейчас залить еще одну группу объявлений, а потом уже настраивать. Наверное, так и сделаем. Либо потом донастроим внутри. Пойдем, наверное, то, что мы уже сделали, по второму кругу. Значит, что мы делаем? Мы переходим сюда. И нам надо вот эти вот точные поменять на фразовое. Как мы делаем? Мы заходим вот сюда, в шаблон. Наш подготовленный, точный у нас есть. Вот фразовое. Ctrl-C. Заходим во вторую вкладочку, поднимаемся на самый верх. Ставим сюда Ctrl-V. И берем вот тут за уголок хвостиком и тянем в самый низ. Дотянули до самого низа. Оп, оно поменялось все на фразовое. Теперь берем снизу вот сюда и идем в самый верх. Левую кнопку держим. Вот мы дошли до первого. Отпускаем. Ctrl-C. Переходим в SEO Quick. Выставляем мышку сюда. Ctrl-A, Del и Ctrl-V. Вставили. Вот. 216 слов, но фразовое соответствие. Здесь меняем на фразовое, убираем точное. Фразовое, фразовое. Было точное, точное. Опускаемся вниз, проверяем. Сайт у нас остается. Вот эти все ссылочки остаются. Здесь все остается. Остается, остается. Опускаемся вниз, все остается. Вот. Даже имя компании остается. Мы в ту же компанию зальем, только с другими фразами.
чтобы нам проще потом было не каждую компанию перенастраивать, а в одной компании настроить. Обновить результат. Обновляем результат. Все, у нас готово. Нажимаем скопировать. Переходим дальше снова в Google Editor. Заходим аккаунт, импортировать, вставить текст, вставить из буфера. Вот у нас пошло эта компания, вот эти фразы, вот эти у нас группы соответствия. В общем, все у нас пошло. Обработать, завершить и посмотреть, сохранить. Заходим в нашу компанию новую. Вот новое объявление фразовое. Посмотрим, тут у нас нет ярлыков. Здесь ярлыки, группа объявлений. Заходим, вот ярлык. Удаляем. Есть. Дальше. Ключевые слова. Вот они, 415 ключевых слов. Выделяем раз. И Ctrl-A. Оно полностью дошло до самого конца. Вот, чтобы убедиться. Ctrl-A. То есть мы, чтобы не каждое объявление выделять и убирать, мы сразу все взяли. Можно, в принципе, не убирать это. Но я не знаю, где оно потом дальше отразится и как. Поэтому лучше зачистить. Все. Мы почистили. Смотрим. Красненьким нигде ничто не горит. Желтеньким, полностью залитым, обозначает то, что мы внесли изменения, и они не сохранены. После того, как мы это сделали, вторую группу залили, опубликовать. Опубликовать. Ждем, пока загрузится. Загрузилось все 415, группа 1, ключевых слов 415, развернутое текстовое объявление 4. У нас по 4 объявления в каждой группе. Так, все. Переходим снова в рекламную кампанию Google Ads. Обновляем. Обновили. Вот у нас появилось точное и фразовое соответствие. Отлично. Все. Теперь мы переходим вот сюда, на саму компанию. Это группы объявлений, а это компания, так называется. Переходим в компанию, выбираем настройки. И теперь мы идем по чек-листу. Значит, вот у нас есть до настройки чек-лист. Можно либо зайти, посмотреть, опять же, как нам это все делать. Языки более там развернуты, это все посмотреть. Ну, если будет непонятно, я дальше могу рассказать. А так у меня вот подсказочки выставлены, что надо делать и какие действия. Сейчас будем сразу местоположение. Переходим в рекламный кабинет. Название у нас такое остается. Рекламная кампания включена. Цель у нас не выбрана правильно. Для начала поисковая сеть. Мы ставим поисковые партнеры. Потом посмотрим, как будет работать. И если что, отключим. Идем дальше. Вот местоположение. То есть идем сверху вниз. Выбираем варианты местоположения. И соответственно выставляем здесь второе, а здесь первое исключить. То есть присутствие люди, находящиеся в целевом местоположении, то есть в городе Сумы, или регулярно посещающие их, приезжают в Сумы. Google отслеживает. Если появляется, ему будут показывать рекламу. И исключить. Присутствуют люди в исключенных местоположениях. Это мы исключаем. Кто регулярно посещает, ну, может, человек уехал, а потом приехал. Это мы так оставляем. Дальше. То есть изначально целевое значение мы выставили. Вторая, первая. Ну, тут могут быть разные варианты. Может, вам надо поставить второе. Прочитайте внимательно.
и определились. Так, дальше переходим указать другое местоположение и расширенный поиск. Выбрали расширенный поиск. Теперь заходим в шаблон, смотрим. У нас город Сумы. Здесь Сумы отсутствуют. Соответственно, мы берем и указываем сюда Сумы. И смотрим, какие города у нас есть. Сразу мы их возьмем и запомним. Так. По-другому сделаем. Сумы. Так. Берем раз. Регион. Сумы. Украина 2. Город. Сумы. Лебедин 3. Сумы. Конотоп 4. Сумы. Шостка 5. Сумы. Ахтырка. Сумы. Равны. Так. Тут Россия, Пенза, Украина. Все. Смотрим. Мы сейчас в следующий раз, когда мы будем это все делать, Ctrl-C, позаносим сюда данные. Украина, город. Ctrl-C, Конотоп, город. Лебедин. Украина, город. Разделители сразу ставим. В следующий раз, когда будем настраивать рекламную кампанию, нам должно быть проще и быстрее. Так, а ну попробуем вот так. Кушает она или нет? Ага. Не совсем. Украина, регион. Сумы, Украина, город. Шостка, Украина, город. Есть. Выбираем цвет. Сразу вот этот вот. Так, более-менее у нас красиво получилось. Так, ну это на следующий раз. Сейчас мы вот подготовили вот этот вот список. Суммы. Сохранить. Вставляем расширенный поиск. Добавить местоположение. Так. Так. Проверяем, что у нас показывает. Угу. Теперь у нас есть вот такая подсказочка. Мы берем областя Украины и Россию, Ctrl-C, вставляем еще раз, добавить несколько мест, чтобы нам по каждому. Только единственное, мы убираем отсюда Сумскую область. Смотрим, где она есть у нас. Сумская область. Донецкий Крым. Вот, Сумская область. Так, блин. Так, вот, раз. Del. Поиск. И исключить все.
смотрим. То есть мы поисключали все областя Украины и Россию по кругу. Вот тут даже Калининградская область отскочила. Ну, Беларусь редко заходит, все остальные минимально. В основном Россия нам портит статистику и областя Украины другие. Так у нас, по крайней мере, меньше будет этого лишнего мусора. Так, все, это минус слова. Сохранить. Вот у нас получается, проверяем еще раз. Есть Конотоп-Лебедин, Сумы, Сумская область, регион есть. Сумы, город есть, Шостка есть. Дальше минусова, чтобы мы не заминусовали чего-то. Житомир, Закарпатская, Киев, Киевская область, Луганск, Одесса, Полтава, Россия, Тернополь, Хмельницкий, Челябинск. Все нормально. Так, сохраняем. Так, некоторые места, ну это сейчас Крым удалится и Севастополь. Так как Google реклама в тех регионах не показывается. Вот получалось таргетинг 7 местоположений, исключение 25. Следующее переходим, вот у нас здесь написано до настройки. Языки. Языки мы выбираем русский, украинский, английский. Сохранить. Не забываем сохранять. Бюджет. Выставляем бюджет, ну, поставим 100 гривен. Сохранить раз, слишком большое отклонение. Сохранить 2. Вот, теперь оно скушало. Вот, мы посмотрели бюджет, ставки. Сначала максимум кликов, когда наберем более 50 конверсий за месяц, максимум конверсий ставим. То есть для начала ставки открываем. Изменить назначение ставок. Выбираем максимум конверсий, максимальное количество кликов. Раз. Установить максимальное количество кликов. Ставим 10 гривен. Максимальное количество. Так, сохраняем. Есть. Даты начала, окончания не ставим. Дальше переходим. Конверсии. Даты конверсии. Конверсии мы выбираем конверсии, которые в этой компании. Выбираем и проходимся. Значит, что у нас есть, какие конверсии. Звонок по телефону, все данные веб-сайт. Либо можем выбрать отсюда вообще. Конверсии 2. 2 конверсии. Телефон плюс страничка, спасибо. Или можем отсюда выбрать. Давайте отсюда выберем. Звонок по телефону, у нас есть конверсия. И клики, регистрация. Спасибо, все данные. Вот эта конверсия. То есть у нас все данные. И вот эти вот 2 конверсии у нас настроены. Так. Ну, просит конверсию выбрать. Сохранить. 2 конверсии, телефон плюс спасибо. Сохраняем. Так. Еще раз заходим. Правила отношения мы не трогаем. Ротация. Не оптимизировать рекламу. Пока оно не накрутит там определенное количество, где-то через пару месяцев мы выключим, тогда уже оптимизация будет, когда мы сейчас наберем статистику. То есть мы идем все снизу вверх, и вот идем по вот этим всем. Вот у нас параметры URL компании. Переходим сюда, это на этом же сайте получается, можно найти по-другому. Генератор UTM меток. То есть как мы делаем? Мы заходим, берем нашу ссылку на сайт, Ctrl-C, вставляем ее сюда, Ctrl-V, выбираем Google AdWords,
название компании. Сразу сюда вставляем наше Ctrl-C, Ctrl-V, вот, чтобы не было нигде проверялки. Идентификатор объявления. Но он у меня нигде не используется, поэтому я свои инициалы ставлю, чтобы было понятно, это я. Ключевое слово нам важно, и оно сохраняется. Сгенерировать ссылку. И вот нам надо вторая ссылка, вот это вот. Проверяем. Campaign, Lucky, VM1021, VM. Кто сделал? Копируем полностью. Ctrl-C. Переходим сюда и параметры URL компании. Заходим сюда и вставляем Ctrl-V. Вот у нас VM 1021, Lucky. Шаблон отслеживания мы поставили. Сохранить. Так, ротация мы сделали, параметры динамические мы пока не трогаем. Объявление, смотрим, что у нас тут в настройках. Расписание показов объявлений. Каждые 4 часа, каждый день недели. Соответственно, тут мы все сделали. Переходим дальше. Вот у нас настройки. Ниже опускаемся. Расписание показов объявлений. Вот у нас вот такие вот. Ничего тут не настроено. Сейчас начнется очень нудная работа, но ее надо сделать. Почему? Потом в дальнейшем, все, что мы сейчас делаем, это для дальнейшей аналитики, для дальнейшей оптимизации рекламной кампании. Мы будем смотреть, в какие часы, в какие дни к нам поступают конверсии, в какие нет. И через 2-3 месяца, когда мы наберем определенную статистику, мы просто-напросто отключим то время и те дни недели, которые нам не дают конверсий. А те, которые приносят конверсии, мы наоборот можем либо бюджет увеличить, либо ставки повысить. Ну, короче, можем работать с этим. Соответственно, мы сначала делим понедельно и по 4 часа каждый день недели. Ставим, значит, у нас вот 1 есть, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нажимаем дни недели, выбираем понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. С 0 часов и до 4 часов. Выставляем здесь 4 часа. Клацаем справа, теперь Ctrl-C и меняем просто-напросто. Для того, чтобы вот эта подсказка улетела, мы справа клацаем на пустое место. Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. Вот, все, у нас вся неделя с 0 до 4 часов размечена. Добавляем еще 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. То же самое пошли. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. И продолжаем вот эти же 4 часа. Внимательно ставим сюда Ctrl-V 1, Ctrl-V 2, Ctrl-V 3 и пошли до самого низа. Так, а здесь, соответственно, мы ставим 4 плюс 4, это 8 часов. Копируем Ctrl-C и поехали. Ctrl-V, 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 Ctrl-V. И дальше мы идем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, я сейчас остановлю запись, чтобы меньше была длительность. Но в
конце потом включу, мы посмотрим, что получится. Так, продолжим. Поменял микрофон. Вот я закончил. У нас идет с 0 до 4, потом с 4 до 8, потом с 8 до 12, с 12 до 16, с 16 до 20 и с 20 до 0. Везде понедельник, среда, пятница. Вот мы добавили. Вот это у нас сейчас перенастроится. То есть мы сохраняем. В чем суть? Это надо делать в самом начале, потому что набирается статистика. Если мы в дальнейшем захотим перенастроить эти временные интервалы, то вся статистика стирается полностью, и она набирается все сначала. Поэтому надо немножко вначале заморочиться. Обязательно сохранить. Так, сохраняем. Вот у нас получилась такая красивая штучка. И по этим штучкам, вот конверсии, либо клики можем ставить, кому что интересно. Но мы будем по конверсиям работать и смотреть, в какое время больше конверсий идет, откуда. Вот тут расписано, тут целая портянка, сколько, откуда, куда. Можем выставлять по времени, по дням недели, там по воскресенье пошло, суббота. Можем вот так. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница. То есть потом дальше оно нам пригодится. Переходим дальше. Расписание показа мы сделали. Объявление и расширение. Включить. Переходим. У нас здесь объявление и расширение. Вот у нас те объявления, которые мы сейчас сделали. И вот расширение. Расширение надо в каждый входить. Тут у нас что-то пишется. Мы заходим и смотрим. Так, то есть у нас выбираем, куда добавить в компанию. Выбираем какую компанию, выбираем нашу компанию. Вот эту. Вот она сюда заскочила. Готово. Дальше переходим. Следующее. Уточнение. Нажали уточнение. Выбираем все. 20 куда добавить? В компанию. Какую компанию? Вот эту компанию. Готово. Закрываем. Переходим. Дальше. Структурированное описание. То же самое. Особо тут умным быть не надо. Главное без ошибок все делать. Структурированный мы сделали. Динамические изображения. В принципе, мы можем добавить сюда динамические изображения. Они будут показываться. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так. Местоположение. Так, структурированные. Местоположение. Выбрать место. Вот это как. Короче, мы выбрали место. Gmail. То, которое привязано Google Business, получается, местоположение. Так, промо-акции. Осталось 2 места, только сегодня курсы по скидке. Опять же, добавляем куда? В компанию. Вот эту. Готово. Закрываем. Смотрим, что у нас еще есть автоматические расширения, больше нам не надо. Ничего, это мы сделали. Минус слова. Значит, заходим. Минус слова у нас находятся ключевые слова. Минус слова. Нажимаем вот минус слова. Нажимаем минус слова и использовать из списка. У нас уже списки есть. Подготовленные, настроенные.
Главное теперь выбрать то, что... Ну, будем выбирать то, что Надя просклоняла. Минус слова вот эти. Так. 10-го. И вот это вот выберем. Потом Надя подкорректирует. Так, сохранить. То есть мы сохранили, куда добавлено вот к вот этой компании. Написано вот этот список минус слов. Что тут у нас еще? Все, в принципе, по большому счету. Рекламную кампанию мы настроили, закончили. Можем посмотреть. Обзор пошла, она не пошла, и еще не пошла. Можем обновить. Обновляется. В общем, у нас бюджет есть 100 гривен. По настройкам сюда сначала ставим клик. Набираем здесь, пускай будет конверсия. Нажимаем средняя цена за клики, нажимаем расходы. То есть, когда у нас начнет работать рекламная кампания, вот здесь будет отображаться это все. Здесь то же самое оно все идет. Значит, тут что мы делаем? Выбираем. Сначала нам надо конверсии. Выбираем конверсии все. Дальше выбираем стоимость конверсии. И пускай будет CTR. Здесь у нас объявление. Ну, все, тут больше ничего нет, потому что это не профессиональный аккаунт. Ну, вернее, профессиональный, только тут мало денег потрачено на весь аккаунт. Больше пока ничего тут не показывает. Так. Дальше еще, что нам надо настраивать, вот когда ключевые слова, ключевые поисковой сети. Вот у нас тут настроено конверсии, стоимость конверсий, коэффициент конверсии, расходы. Дальше идут клики, CTR показы, средняя цена за клик и показы на верхней позиции. Как это настраивается? Если вот стоит другая, ну так самое оптимально для меня, по крайней мере сейчас. Нажимаем столбцы, изменить столбцы, заходим, эффективные, вот клики, расходы, показы, CTR и внизу две галочки. Дальше выбираем конверсии, вот эти конверсии, 1, 2, 3 конверсии поставили. Все, теперь переходим вот сюда и здесь начинаем передвигать как нам надо. Но поскольку я уже настроил раньше, поэтому вот так вот выставили, применили. И наша задача все-таки конверсия отслеживать. Не клики, не CTR, не показы, а вот это. И смотреть показы на верхней позиции, на самой верхней. Чем отличается? Наверху это может быть там первые там 3 или 4 позиции показывают, а самая верхняя это самая первая позиция. Так, минус слова у нас есть. Поисковые запросы у нас пока нет, наберутся. Статистики аукционов пока нет. Ну, на данном этапе мы рекламную кампанию закончили. Так можно повторять и дальше. То есть мы отдельно разбили точные, отдельно фразовые слова. Посмотрим, какой результат будет эта кампания давать. Значит, со временем мы можем выключить вот эту кампанию, чтобы там слова не пересекались и не мешали друг другу. Но это мы, наверное, сделаем завтра. Все, пока. Нас ждут великие дела и большие заработки. Удачи!